дом в стиле хай-тек. Вот смотрите, здесь зона парковки. 3 автомобиля можно спокойно поставить. Здесь также сауна, дополнительная гостевая комната, выполнено уже озеленение. Просто понаслаждайтесь, как выглядит здесь все. Здесь у нас получается бассейн, шезлонги, вид на горы, керамогранитная плитка на придомовой территории, такая вот зона отдыха, костровая зона, даже вот дрова как искусно и красиво лежат. Как обыграли эксплуатируемую кровлю. Посадили бамбук, он очень быстро растет, и через какое-то время здесь просто будет зеленая изгородь живая. Сделали мягкое такое сиденье. Это место для занятия йогой. Вот такой вот шикарный вид открывается на горы. Ну, реально горы заряжают людей, не знаю, кто-то, может быть, со мной поспорит.